Всем моим зрителям огромный привет. С вами, как всегда, я, Юлия. На данный момент наш ремонт практически завершен. Тем не менее, мы переедем уже после Нового года в квартиру. Остались некоторые недоделки. Сейчас мы находимся на балконе, перед нами стена. И наша задача сейчас прокрасить швы. Сначала мы прокрашиваем все швы, а затем уже я буду красить сами кирпичики. Я специально брала маленькую кисточку, хорошая, чтобы было ей удобно прокрашивать швы. Пишите в комментариях, как вам такого рода видео формат. У меня ушла половина вот этой баночки краски. Я приступлю к покраске других стен, а к этой стене мы вернемся чуть позже. Это наш камин, он в процессе изготовления. Знакомьтесь, это мой отец Михаил Николаевич. Он помогает нам с ремонтом. Камин мы делаем из гипсокартона. Отец умеет делать не только декоративные камины, но также и настоящие. Декоративные камины стоят от 25 тысяч и выше. Как говорят, если самому понравилось, то и людям понравится. Я уже красила их вместе с вами несколько раз. 2 раза они покрашены, или даже 3 раза. Также сейчас, после покраски стен, вы видите, что они немного желтоватые, хотя это белоснежная краска дюфа, сатиновая. Она имеет небольшой отблеск. Я использую вот такие вот кисти от этой марки. Сам ворс синтетический, он не лезет. Эти кисти специально предназначены для лака. У меня в размере 20, в размере 70. Лак бесцветный. Мне его посоветовали в Леруа. Вот такой вот марки. Он имеет такой вот бледно-молочный цвет с розовинкой. Но когда стены высохнут, он должен быть бесцветный. И видите, он полностью идеально, вот этот разрез входит в сами швы. То есть мне не обязательно использовать 2 кисти. Можно было купить эту кисть 70 и пользоваться только ей. Сейчас мы находимся с вами в коридоре. Я хочу показать вам стену, которая находится за моей спиной. Это кирпичные стены, которые выполнены при помощи декоративной штукатурки. Также такие стены можно сделать и с помощью обычной штукатурки. Получилось оформить именно этот стиль лофт. Коридор где-то около 10 квадратов вот этой декоративной стены. Я уже прошлась по этим кирпичикам 1 раз при помощи бесцветного лака, пока это не сильно заметно, для того, чтобы кирпичики лучше блестели. Каждый плафон можно направлять, регулировать в разные стороны. Это только в одну сторону, но мы позднее отрегулируем. И здесь пока желтый теплый свет, я собираюсь заменить его на холодный, так как предпочитаю холодный. Так выглядит наша дверь. Ламинат белый. Частично мы его здесь положили, частично нет. Мне кажется, здесь будет классно делать какие-нибудь фотосессии на фоне этой стены. В интернете много роликов о том, как можно их сделать самому. И я начала делать эту стену сама. У меня ушел один полный день на то, чтобы расчертить стену и обклеить каждый кирпичик при помощи скотча. У меня получилось не очень ровно, поэтому на эти работы, даже на одну стену размером 5-10 квадратов, у вас уйдет где-то 4 полных дня. Но и не забывайте подписываться на мой канал.